Сейчас мы будем менять масло на мотоленде. Чтобы поменять масло на мотоленде, надо его сначала прогреть, чтобы стружка, вся фигня, чтобы она стала взвесью в масле, чтобы она потом слилась вместе с этим маслом. Вот, ну, соответственно, что, заводим подсос. Так, прогреем мотоленд. Берем ключ на 10. Вот здесь есть сливная пробка. Сразу ее отпустим чуть-чуть. Кран можно закрыть, то резин полез. Слегка, короче, подопускаем. Вот, и надо его порезать в вертикальное положение. Берем его и на пенек, чтобы он не упал. Фиксируем аккуратно его струбциной. Так. Без фанатизма, просто чтобы не упал. Так, берем тазу. Вставляем тут, откуда будет течь-то. Отсюда. Ставим под этот чудо-винт, чудо-болт. Ключ на 10. Откручиваем его совсем. Удобно это делать ключом с головкой, потому что винт этот не упадет. Что он такое жидкое? Черное. Чуть-чуть можно понаклонять, чтобы вылилось все. Все слилось, закручиваем обратно этот болт, пробку. Все готово. Вытираем все, что тут осталось. Снимаем, и можно заливать новое. Так, чтобы залить новое, надо перевернуть.
удобно наливать. Можно его зафиксить опять. Заливку надо производить вот в эту вот горловину. Откручиваем аккуратно, чтобы туда грязь не попала. И наливать. Будем наливать вот такое масло. Говорят, надо 10-30. Ну, у нас нашлось вот такое. Это точно масло. Чтобы удобно было наливать, можно сделать импровизированную воронку. Вот у нас нашелся кусок какой-то консервы. Здесь сейчас сделаем воронку. Вот так ее ставим. Еще желательно что-нибудь подложить, а то оно всегда проливается. Ну, по крайней мере, у меня. Объем масла в этом моторе 0,6 литра. Соответственно, здесь у нас литр. Нам нужно оставить 0,4. Будем ориентироваться по этой отметке. Здесь интересно, как с бензином, оно все время начинает куда-то проливаться или нет. Сейчас узнаем. О, нормально. Такой классный цвет. Запах только какой-то не очень. Но цвет очень хороший. Периодически смотрим, сколько осталось. Ну, еще 200 грамм. Все. Очищаем щуп. Снимаем импровизированную воронку. Закручиваем аккуратно, чтобы грязь туда не попала. Так. Снимаем струбцину, ставим рабочее положение. Так, теперь надо, чтобы он помолотил немного и проверить, сколько там масла. Нет, сначала надо проверить, сколько масла. Чтобы проверить, сколько там масла, берем опять, откручиваем эту пробку. Надо ее, значит, протереть. И всовываем ее, не касаясь. Масло на максимум. Отлично. Вон оно немножко, кстати, выливается. Как раз сюда больше и не нальешь. Отличный индикатор того, что масло просто начинает выливаться. Так, теперь надо ему дать поработать с новым маслом. И потом померить снова уровень. Включаем подсос, зажигание.
выравниваем его, вот, чтобы он прямо стоял. Выкручиваем эту штуку. О, выливается чуть-чуть. Ну все, достаточно. Все. После катания проверили масло. Масло в норме. Дальше что у нас? Катались, заметили натяжение цепи. Это просто ненормально. То есть для питбайка, у которого маятник двигается, это натяжение нормальное. А здесь подвеска сухая, и вот такое натяжение это слишком расслабленное. Она должна там, не знаю, миллиметров может 5 болтаться. Бывает, что шестерня кривая, и натяжение цепи то больше, то меньше. Но у нас она ровная, поэтому это натяжение слишком большое, мы сейчас будем это регулировать. Чтобы это регулировать, нужно открутить вот эти крепления колеса, гайки, и вот этим вот натяжителем выставить натяжение слегка слабее, чем нужно, потому что когда затягивается колесо, натяжение усиливается. Берем гайки, берем ключи на 17 и на 14 и откручиваем колесо. Гайка на 17, а это на 14. Сильно откручивать не надо, слегка ослабили. Берем ключи на 12, вроде как, да, на 12. Соответственно, провиса цепи достаточно 2 оборота, наверное. Все фиксируем в таком, тянем. Что за бред? На 13. Тянем, проверяем. Вот такое натяжение, его достаточно, потому что его потом прижмет. Когда затягиваешь, оно почему-то цепь сильнее натягиваться начинает. В общем, фиксируем вот эту историю. Вот это вот натяжение, оно уйдет, когда затянется гайка. Так, контрим. Еще тут есть шкала. Соответственно, сейчас на той стороне выставим по этой шкале. Так, что тут? Если слева 1, 2, 3, 4. Чуть не доходя до 4. А здесь будет справа. С этой стороны надо то же самое сделать. Ставим по меткам одинаковый отступ и контрим все это дело. Добиваемся вот такого вот легкого натяжения цепи. Дальше фиксируем колесо и проверяем натяжение цепи снова. Вот. Все, цепь натянута. Ура! Да? Катаем.